Ближе микрофон, ближе. <laughs> <микрофон, смех> и возникнут три Конечно, я не помню, что были какие-то добавки, лицензионеры. Какие снизу? Все нормально. Почему не ставятся вопросы? Какие у нас пенсии? Почему расчет пенсии идет отдельно для всего населения и отдельно для высоты? Возьмем такую простую вещь, что сразу вот 20% от служащих придет, 80% от заработка, от 80%. Значит, такой вопрос тоже нужно поставить на разработку. Теперь, Можно? Давайте парень. по одному вопросу. Я быстро буду отвечать. Э -э первое. на референдум данный вопрос, нужно создать инициативную группу по вот, созданию э, собрания, на которой будет выноситься этот вопрос. Это не проблема. Мы можем в этом помочь, если вы хотите. Но я хочу э, еще один момент объяснить, что э, бюджета на референдумы не выносятся. Ну, и налогов. Но... Защищать население, безусловно, вот, нужно. Отчасти. Мы готовы Я считаю, что она должна быть создана исключительно из жителей города Киева. Без приезжих. У нас в Киеве прописанных людей 2 миллиона 850 тысяч. Проживает 8 миллионов. То есть на каждого жителя столицы два приезжих. Очевидно, для этих приезжих нужно делать какую-то регистрацию. В первую очередь должны они получать. И суть, суть вопроса понятна, что вы предлагаете муниципальную полицию сделать на основе дружелингов, правильно? Смотрите, вот Смотрите, Я, к сожалению, по поводу исключительно из Киевлян, это предложение очень хорошее. Мы его запишем, и когда будем доносить документы, мы... Это все озвучено. Я не знаю, как будет принято решение по этому вопросу. Исключительно киевлян, потому что... Потому я... места киевлян везде и везде. Я с вами согласен. Такой момент существует. Третий вопрос, пожалуйста. Так, третий вопрос. Третий вопрос. Вы говорили о том, что давайте уважать пенсионеров и уважать законы. Сейчас рассматривается в Киевраде что проезд во всех видах транспорта, кроме метро, бесплатный будет для пенсионеров. А что такое метро? У нас, получается, нарушается закон о ветеранах труда и о пенсионерах. Этот вопрос тоже нужно выносить? Вопрос ну, неданного собрания. Я услышал от вас несколько инициатив, которые мы можем обсудить и по ним также работать. Я считаю, что проезд все-таки, если он есть бесплатный, он должен Василь, я з вами на якому голови согласні. А не король. Абсолютно з вами согласна. Спасибо. Спасибо. Uh, Всім доброго дня, мене звати Роман. Uh, я хочу трохи задати питань ну, про стосовно муніципальної міліції. Uh, Яким чином вона буде формуватися? Вона буде формуватися з працівників правоохоронних органів. Полізному із правоохоронних органів так само а, я зовсім мене такі прокаля. Зазвичай пропозиція якби залучити мешканців міста Києва. У мене є пропозиція залучити до створення муніципальної міліції ветеранів Афганістану, ганістану, залучити організацію Ольшу і організацію Патріот України. Ці люди які з мають досить. А, Поступила на сьогоднішній день ще референдум не почався. Дані збори стосуються лише створення ініціативної групи, яка буде збирати підписи для того, щоб референдум був або не був. Коли буде формуватися, я вас не перебивав, муніципальна міліція і яким саме чином вона формуватися буде, це буде процес. Це процес, який. Має обговорюватися і в парламенті так само, тому що це закони. Є закон про міліцію, є закон про статус е... міста Герой Київ. І в них в одному передбачено муніципальну міліцію, в іншому ні. При формуванні саме складу ваші пропозиції можете ці пропозиції казати про них. без питання. Можна питання до залу, звичайно, ні, що маєте проти втрального Афганістану?